вами Аманита Фимур, и в этом видео мы будем жечь большой костер. Вот сейчас майские праздники, и мы будем жечь большой костер, с нами будут мои родители. Вот, и сейчас мы его будем разжигать, да, Дим? Да. Вот, вот мы его сейчас будем разжигать, и короче, а то было бы круто. Так, пойдем, сейчас, пойдемте еще принесем, чего поджечь. Там у нас куча палок. Ю-ху! Это очередной влог. Третий. Ого, Маш, неси скорей. Вот. И мы просто все тут сейчас готовимся к этому костру. Там еще есть бабушка с тетей, но они в доме. Но мы сейчас будем поджигать. Это будет мега-эпик бум. Я сейчас вместе со всеми буду собирать палки. А то что это я? Вот. Вообще, я давно сама не жгла костров. Очень давно. Так сказать, лет 100 назад. Так. И да, кстати, всех поздравляю с Пасхой. И в смысле, у вас сейчас не Пасха. Но тогда на тот момент, когда я это снимаю, у нас сейчас Пасха. Я вас поздравляю всех. Хочу передать привет Ник Министрелии. Мы с ней давно не виделись. Надеемся, что в этом году... Так, я уже бегу. Подача. Подождите меня! Я вам дров несу. Маша, побежали скорей. Давай, пролезаем. И почему я снимаю вертикально? Потому что у меня очень маленький масштаб. Потому что у меня есть телефона. Ну что, можно поджигать? Да? Что, спички? А, это снег. Они же у меня. Держи. Маш, кидай. Стой, Маш, подожди. Она деревянная. Не надо. Это хорошая. Маш, ты так подальше лучше. А вот эту в костер. Сейчас Дима будет поджигать. Так. С одной спички. Ну вот, с одной спички у нас все загорелось. Отходим. Началась домовуха. За все доски туда подкидай. Вот тут еще какая-то. О, Горит. Хорошо, горит. Вот тут еще какая-то. Туда подкинем все. Я просто так буду стоять и снимать. Все деревянное кидать в костер. Сейчас пока больше дыма, чем могу. Настя, все деревянное. Да, можно, то есть, еще и забор спалить. Но этого нам не надо, ибо нас могут убить. Так. Сейчас больше дыма, чем огня. И сейчас мы сделаем так. Что-то оно не горит. Нет. Ну уже. У меня погорело. Меня не горит. Вот, не горит. О, нет? Нет, не горишь. Ах, ты плохая палка, ты не горишь. Фу, лети в огонь. Я вот тут буду. О, я еще одну палку нашла вот эту туда. Гори. И огонь уже хорошо довольно горит. Вот. И сейчас... Может, подальше отойдем? Сейчас. Давайте подальше отойдем. Она не горит. Она плохая. Почему у меня ничего не горит? Вот у Машки горит, у меня не горит. И еще раз передаю привет Ник Министрелии. Если ты это смотришь, то перезвони мне. Ой, у Машки... О, наконец-то. Гори, ясно, чтобы не погасло. А? Нет, телефон не загорит. Давай. Тух. Лук горит. Жареный, вот он. Я сейчас палочкой так. Вот он, видите? Палочка у меня уже горит. Уже потухла. И давайте. Вот так. Лук горит. Он засвистел от расстройства. Лук засвистел. Сейчас бабахнет. И вот тут такая хорошая веточка лежит в стороне. Мне очень жалко. Ловись, веточка. Во, хорошо горит. Во, вот это огонь. Всем огням огонь.
Дай. Скорее. А, что я помню? А это нет. Я сейчас делаю большой себе такой фаер. Большой фаер. Фаерами я называю такие палочки. Хорошо. Палочки, на которых на концах горит. Их называю фаер. Но она не горит. Поэтому все, ты плохая палка. Ты на меня. Нужна бумага. Ребят, нужна бумага нужна. Ой, она будет вонять. Ой, не надо ее. Окей. Короче, я схожу за бумагой. И потом, когда мы придем, мы с вами посмотрим, что стало с нашим костром. Тут такая веревка. Через нее перебегаем. И стараюсь снимать как можно ровно. И так, бумажка. Ищем бумажку. Бумажки. И все бумажное. Вот. Что пока не горит. Это у нас костер плохо. Маш, ищи бумаги. Бумагу. Ну ладно. Как будто бы это не... О, точно. Что? Шляпа. Не, может, Димину в кепку не надо. Так, Фантик. давай. Тут осталась еще такая. Это наш мангал, Залью. на котором мы сегодня делали шашлыки, ну да. Я не нашла особо много бумаги, но... Особо много бумаги я не нашла. Зато... Вот, блин, нашла такую бумажку. Отлично, дождь пошел. И сейчас бинго, пошел дождь. Просто прям бинго. Солнышко, костер, дождь. Класс. Просто. Я нашел какую-то железную фигнюшку. Угу. Так. Вот тут такая травка. Подгоревшая. Вот такая. Мы сейчас ее подожгем. Немножко. Должна гореть. Гори. Я тебе приказываю. Вот, все, она горит. Она горит. Теперь не горит. Или еще горит, или уже не горит. Вот. Дым. Знаете, вы бы не разбрасывали. Сейчас будет распространяться везде. Зачем ты разбрасываешь? Не разбрасываю. Я хочу тут палку оторвать. Что ж, ну на этом, наверное, надо заканчивать мой влог. Всем пока-пока. С вами была Манит Фемур. Ждите новых видео. Пока-пока. Костерчик.